Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня я хочу поделиться с вами таким рецептом, домашним рецептом, который подойдет тем людям, которые храпят, которые беспокоят своих близких. Средство, о котором я расскажу, очень простое, но тем не менее очень эффективное. Если вам нравятся мои ролики, в которых я рассказываю о своих всяких домашних рецептах, поставьте лайк и продолжим просмотр. Если у вас есть вопросы, пишите о них в комментариях. Итак, перед тем, как ложиться спать, берем обычное, но качественное оливковое масло. На бутылке обычно указывается, какого отжима масла, и желательно взять первого отжима. Дальше все очень просто, все так, как нас учили с детства. Капаем в каждую ноздрю обычной пипеточкой 1-2 капли этого масла. Зажимаем нос на минуточку пальцами, и все готово. Можно ложиться спать, многим это средство поможет, храп просто исчезнет. Спасибо вам за просмотр, спасибо вам за ваши комментарии, лайки, подписки. Всем пока и хорошего вам настроения.